Ехал наш боец с госпиталя, возвращался в АТО на службу, случился конфликт на метро Пролетарской, на автозаводской, автовокзал здесь у нас, причем это инцидент, якобы, я подчеркиваю, неоднократно говорю, что якобы был здесь на опер, це, я так трактую криминальный кодекс, Я опер патрулю, в чем самое, это опер, ну, на сегодняшний день так и не доказано. Но самый тонкий момент, что все обвинение базируется на показаниях трех человек. Два человека, из которых это заинтересованные лица, это сами сотрудники патруля. И третий человек, тоже капитан, тоже офицер, который принимает участие в АТО, он был пьян. Прокурор, суд в судебном заседании буквально вытаскивали наводящими вопросами, вытаскивали с него ответы те, которые могут подвести под эту статью 404 Криминального кодекса, третья часть. Но базироваться обвинение и выносить приговор, а прокурор попросила 4 года, и выносить приговор и садить в тюрьму по фактически, я считаю, недоказанному преступлению, на мой взгляд, это немножко неправильно что наша система правосудия, она была построена еще ну, с 1918 года. Фактически это репрессивная система правосудия. Она не дает возможности оправдываться. Я считаю, что на, на стадии досудебного расследования, на стадии <coughs> судебного прокурор видит, исследователь видел, что вина фактически не доказана. Надеюсь на оправдательный приговор, потому как и закон,

Ему следует призначити покарання в вигляді ареста. Как вы поняли, Николаевич, вы знаете, вы не мужчина не злочину, предъявленную частины второй статьи 322 УК Украины, а призначить ему зачину не злочину покарание в выгляды шести месяцев ареста с ведоманием покарания на галоп Я считаю, есть в приговоре очень большой плюс, поскольку произошла переквалификация преступления с тяжкой статьи на менее тяжкую. И в этом определенно есть заслуга. В общем-то, мы, наверное, пытаемся начинать читать законы. Приговор все-таки жесткий, и мы готовим и будем подавать апелляцию.